Так, ребят, всем доброе утро. Выезжаем мы со стоянки. Ну, тут обед уже, вернее. Утро это у нас только, блядь. Нам до Читы осталось 300. Как бы нормально. Потихонечку доедем. Ну все, едем пока. У нас тут опять перевальчики, все перевальчики. Я-то думал, уже ничего не будет. Сопки, а то какие тут сопки, блядь. Из-за этого днем лучше ехать. Ладно, вот Димок нормальный сейчас хоть. Поговорили все днем, что ехать. Но он и сам как бы говорит, что ночью кататься. Днем хоть видно, а то как вчера мы вот повисли на одном подъеме, блядь, кое-как поднялись, блядь. А то ночью непонятно, то ли спуск, то ли подъем, блядь. Вчера Антоху встречал, он местный отсюда, где мы стояли там, с того поселка. И вот он говорит, что нам повезло еще, мы в такую погоду едем, что хорошо. Ух, нихуя там братушка у нас разогнался, блядь. Нихуя тут подтаскивает, блядь, все. А так, говорит, тут прикурили бы на всех подъемах, говорит. Загрузился, оказывается, оттуда с Владимира, с Владимирской области, что ли, они грузились. Вот. Говорит, 18 траллов. И с Делкой вчера разговаривал с мужиками. Их 1500 машин тоже отгружают оттуда. Все сюда на свободное. Вот представьте, сейчас там какой ажиотаж будет. Не знаю, на выгрузке сколько мы там простоим. День, два, три, неделю, блядь. А может и быстро выгрузить, у нас все по одному подъему-то. Может для негабарита отдельные экраны дадут.
зигзагами, зигзагами, зигзагами. Солнышко прям хорошо пригревает. Ну, на улице 12 градусов. Тепло как бы. Ну, там сзади еще у нас двое догнали не габариты. Тоже DAF и еще что-то я не увидел в зеркало. Но потом, может, где будем, так уже поговорим, что, как они. А так пока едем. Вот потихонечку, потихонечку. Ползем, блядь. Так, что тут у нас? Поселок какой-то через 20 километров. Вот так на первый раз на трале еду, блядь. Обычно я на площадку все на тралах-то вообще не ездил. Еще и с такой длиной, блядь, сразу. Ну как вот для себя все равно надо. В жизни-то все равно пригодится, мало ли что. А так посмотрим пока. Я вот теперь думаю, как обратно он будет у меня ехать. Я от него сейчас дистанцию держу, потому что в подъемах мало ли, чтобы у меня рывок был, чтобы я его успел обойти просто. Бывает, что где-нибудь у меня вытягивает, а у него нет. И я потом подвисаю из-за этого. А так уже примерно хоть знаем. Лес, лес, лес один. Да, отдыхать надо есть, тут на Байкал, там везде. Что за асфальт-то такой? Что, опять подъем, что ли, блядь? Здесь прямая пока едем. Забыл ты еще сказать-то вчера, дым, говорю, везде. У них, оказывается, газа здесь нету, дровами топят и углем. Вы представьте, на улице уже какой год идет, а люди до сих пор дровами топят. И у всех почти колодцы во дворе стоят, воду носят. Кто там думает еще, что все плохо у кого-то. И вот люди живут. Никто не жалуется, что у них плохо, блядь. Бабай куда-то пошел там, блядь. Да, не Антоха там едет у нас. А, да?
Не знаю, может быть, он вроде похоже. Вон Антоха у нас. Ну. Полетал. Техника могла работать. Что-то он по рации говорит, а я его не слышу. Тоже не слышал. Сейчас позвоним. Все, ребят, позвонили ему. У него рация просто на другой канал перещелкнулась. Он нам говорил, мы его не слышали. Ну все, на обратном пути сказал, заеду до него. Вот он здесь лес таскает потихоньку, что, рейс делает каждый день дома, что. А раньше вот они в Уренгое с братом приезжали. В Новом Уренгое работали тоже. А потом решили дома остаться, говорят. Ну им охота, не знаю, все равно, наверное, может нравится. А так... Короче, вот так вот. Все равно, видите, когда знакомые ездят, хорошо же. Ну, красиво здесь, да, не спорю. Горы, красота. Но если бы летом, ну, летом мошки, наверное, здесь полно. Вроде сказал, горок таких уже больше не будет, в основном так. Вверх-вниз только. А да, здесь указатель, если стоят 40, значит надо 40 ехать. Вот как здесь стоят 70, все, значит 70 надо, потому что он 50. Мы вчера вот так вот ехали. А, что знак 50, поедем, как подпрыгнули, блин. Ни он не успел сказать, я увидел, что он подпрыгнул. И я давай потом тоже на тормоза. Нас коллеги догнали, не говорит. Сейчас, если они на обгон пойдут, засниму. Ну, получается, вот DAF едет он сзади, я в зеркало смотрю, с такой же ерундой, вот как у него, у Димки. Вы чё, блядь? Вроде встречек-то нету. Ага, есть, видать. Ну давай заходи, блядь, обратно. Все, боится. Зато регионы разные посмотрел. 03, 75, что там еще? 27 попались. Там я не знаю дальше какой будет. Так, для собственного архива, говорю же, просто съездить, что был, да, знаю, и все. Так что едем потихонечку.
камеру вроде настроил, все разобрался. Вчера мне показали, что как делать. Вроде сейчас нормально должно быть. Ну, не переворачиваться, ничего не вертеться. Все настроили, все хорошо. Ну, едем. Ну, сейчас нас коллеги догонят, там, если будут обгонять, я сниму или останавливаться где будем, я им покажу. Ребят, простояли часа 4, наверное, мы. Тут Фред улетел, блядь. С мукой, пока его перегрузили, пока чё. Я просто не люблю такие вещи снимать, ходить. Там и так плохо, блядь. Еще я там буду. Ну а так. Ох, нихуя себе, Америка длинная какая была. А так, короче, выехали, едем дальше. Нам до 4 километров. Сколько осталось? 140, что ли, где-то. Так что такие дела. Ну ладно, что, едем. Так, ребят, подъезжаем к Чите, осталось. Ой, так, вот здесь я не знаю куда. А вон Хабаровск на... Куда там нам правильно, чтобы не заблудиться? Бля, ну Хабаровск, наверное, налево. Вот направо он показывает. Ну, он так вот сейчас направо, а потом налево уйдем. Заебись, мы вдвоем едем. Друг другу дорогу спрашиваем, указатели куда ехать. На Читу мы по объездной так пройдем. Не заедем, не посмотрим. Чернышевск 307, Хабаровск 206. Ну нам Хабаровск-то не надо. Коробка все сильнее, сильнее, сильнее. Уже на всех передачах начала стучать. Не знаю, вот нам. Что тут осталось? Там 1000. Где-то, наверное, если не 1500. Ну сколько еще? 1500, да, осталось? Тут, кажется, чуть поменьше должно быть. Да я вот тоже так думаю. Так-то светится большая Чита. Только не знаю, вот там дома как в УД, маленькие, частные у всех. Или здесь этажки стоят. Но здесь навряд ли тоже газа-то, если там нет, то и здесь, наверное, не будет.
уже, значит, частные дома везде. Так что вот такие дела. Мы едем потихонечку. Сейчас там ближе к посту где-нибудь еще сниму, потому что сегодня там, говорю же, из-за аварии коллега у нас улетел, вот мы простояли, что стемнело. Но мы сейчас в Читу проедем и на стояночку встанем. Раз с утра поедем. Так что вот так вот. Ну все, сейчас ближе к посту сниму. Что да как. Тут стоянки, прям уже мотели, большие кафе. Но туман, 22,5 градуса на улице минус. Но туман то, что все дровами топят, вот. Дровами, углем. Да. Ну и домики в основном не такие уже большие, стараются люди делать, чтобы топить, видать. Отапливать, вернее, можно было нормально. Так, тут нам куда? Все прямо. Мы буксуем. Надеюсь, поднимется у нас сейчас. О, поднялись потихонечку. Переключиться бы, он стучит у нас. А сейчас вот так натяг, может, наберет обороты. О, потихонечку набирается. Здесь подстукивает он на 7-й тоже потихонечку, но не так слышно его хоть. Так что едем потихонечку. Еду еще, подожди. Вот так, чтобы от дороги не шумело. Ну все, ребят, Стальма на стояночку. Да, так от дороги шуметь не будет мне хоть. В тишине буду спать. Ясно, хитро сделал. Да.
Ну все, уже утром проснемся, там буду уже дальше снимать. Сейчас пока. Вот так вот. Ну все, всем пока. Завтра днем буду снимать что-то как.